Добрий день. Семен. Це Семен Семенченко, так, з нами на прямому зв'язку? Добрий день вам. Так, так. Єгор допиває справу. Ми зараз на в'їзді вже в область. Вам потрібно прокоментувати щось? Ми хотіли би отримати коментар щодо цих власне вантажних фур фонду Ріната Ахметова. так, батальйонні про один говорив про те, що знайшли термобі... термобілизну для солдатів в цих гуманітарних фурах, що не пропускають їх, тому що немає належних документів. При тому фонд наполягає на тому, що документи у них всіх є. Скажіть, яка ваша мета? От цієї, цієї недопуску цих фур до окупованих територій Донбасу? І що взагалі оцей депутатський десант робить зараз на сході України? Мы просмотрели все фуры. Никакого детского питания, о котором кричит а, все медиа, что мы детское петель не пропускаем, нет. Наиболее похожие к этому были фасовка... Все остальное это продукты и бруснички М-40. Также был представитель который поставляет и брусничка, на масло, куда все это он сказал, что надо на бас к волонтерам. На наш вопрос, что продается сейчас в Донецке, он говорит, продукты. Откуда берутся продукты? Не знаю. Значит, тут же при нас была фура с подрезами. Телефон должен, наверное, так, этого. Наверное, то, что где-то, что он бабушка ехала. Значит, вот это все стоит. И я ну, как чтобы Украины, Крым полностью встали. А, да, да, потому что невозможно финансировать терроризм и одновременно с ним бороться. А, по Сещанску, когда по ждали в июле, мы видели, как полформу, приезжают полформу, российские, а, лекарства, по детское питание, ничего не выдавало жителям, все присваивалось по и мы эти столпы потом еще два по месяца раздавали людям. Сейчас мы едем в другой город, в Донбасс. Там задержана 14 фур с э, алкоголем, с диреками. Из России идут фуры с э, контрабандой. В России идет мясо, дерево. И дело не в том даже, что это контрабанда. Дело не в том, что это терроризм, а в том, что это крышуется с обеих сторон. И, и те люди, которые имеют совместный бизнес получается, с великами, они несут угрозу для национальной безопасности. Поэтому приехали из двух комитетов, из нашего полного э, безопасности и обороны, и Вигора по антикоррупции. Uh -huh. Надо все это прекращать. Семене, скажіть, будь ласка, ви кажете, що от що ви особисто бачили? Ви кажете, що дитячого харчування немає. Коли ви перевірили ці фури, а є такий солдатський набір, так продуктовий можна так сказати. Ну але це ж може бути і для цивільного населення. Просто нам в фонді фонďі Ахметова розповіли сьогодні зранку, ще телефоном, що у них є абсолютно всі документи, що їхню гуманітарку постійно перевіряють міжнародні організації, що ніяких порушень не виявили. І все ж таки є проблема в тому, що люди дійсно не отримують там їжі. Як бути з цим? Адже українська сторона туди не може довести, крім фонду Ріната Ахметова, ніякої допомоги. Значить, э, батарейний Донбас, Лугас, звичайні продукти не встановлюють. Тобто, це повністю то, по то логіку я це розумію, я підтримую. Тобто, ми зараз говоримо про те, що гаджет, хоча на самому цілі, И идет, что в сети магазинов деньги, то есть финансируется. все это. налоги уплачивается на там. И я хочу сказать, что почему приемность не отображается этот спор? Почему не выполняется ни одно условие по соглашения? А почему вопроса нет? На нашей украинской территории под контролем нас Маринск, Сосногоровцев, Курмахов, Рита Новоселовцев. Люди более нуждаются в полуторной допомоге. Почему все объекты э, олигархов территориальной области нормально находятся под боевиков? Предприятия функционирует. Что это за война, я не могу понять. И кто воюет? Кому война, кому мать родна? Необходимо, есть, чтобы Необходимо, чтобы это все раздавалось под контролем. Под видеоконтролем. И а в том числе с иностранными на наблюдателями. К сожалению, весь предыдущий опыт показывает, что это только прикрытие для контрабанды, заигрывание с боевиками, цель это по охрана объектов на территории Донецкой области. Сохраняется все и И это в стране. Так, Семени, я все розумію, але ну як же ж людям мають довозити продукти. Ви звинувачуєте, що на звільнених територіях не довозять продукти фонд Ріната Ахметова, Але чого цього влада не робить? Чому? Тому що ну на звільненій території влада ж може доїхати насправді через військових чи ще якими шляхами, але цього не відбувається. Тобто люди також ж не отримують допомоги, наприклад, в тих самих пісках, навіть де в принципі українська армія є, е, е, так не, не бойовики. Мы опросили э, представителей полтор их аргументы. Первое, идет торговля в торговых сетях этими продуктами фасованными. Это именно фасованные продукты для торговых сетей на территории Донецка. Второе. Они утверждают, что все это гуманитарка не доходит до жителей, а распространяется или в магазинах, или террористами. Они требуют э, другой формы, более подконтрольной безразумно в том числе. Третье, их аргументы, то, что идет алкоголь, собак и куча вещей, которые к помоге гуманитарно никак не относятся. Действительно проходили фуры, в которых была одежда, термобелье и камуфляжи. А, значит, и а, самое главное, наши побратимы более трех месяцев находятся в плену. Никаких действий власть не предпринимает для их выпуска. И нам необходимо, прежде всего, чтобы они вышли на свободу. Поэтому логику полка Днепр мне для военного и для гражданина абсолютно понятно. Uh -huh. Добрый, вам.